Здравствуйте, уважаемые подписчики! Как ваше самочувствие? Как вы себя чувствуете? Как у вас дела? Как ваше настроение? Сегодня у нас тема нашего видео — это мукалтин. Дорогие друзья, если вы знаете, что такое мукалтин, напишите в комментариях или же поставьте лайк для нашего видео. Мукалтин — это отхаркивающее средство растительного происхождения, представляющее собой смесь полисахаридов из травы алтея лекарственного. Благодаря рефлекторной стимуляции усиливает активность мерцательного эпителия и перистальтику дыхательных бронхиол в сочетании с усилением секреции бронхиальных желез. Мукалтин — инструкция по применению. Это фармакотерапевтическая группа, это респираторная система, препараты, применяемые при кашле и простудных заболеваниях, отхаркивающие препараты. Показания к применению. Острые и хронические заболевания дыхательных путей, сопровождающиеся образованием трудноотделяемой мокроты повышенной вязкости, обструктивный бронхит, трахеобронхит, пневмокониоз, бронхиоктатическая болезнь, пневмония, эмфизема легких. Противопоказания — это гиперчувствительность к действующему веществу или к любому из вспомогательных веществ. Язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки, детский возраст до 6 лет. Меры предосторожности при применении мукалтина лицам с гиперчувствительностью к компонентам препарата нельзя применять препарат мукалтин. Взаимодействие с другими препаратами. Это мукалтин можно назначать одновременно с другими препаратами, применяемыми при лечении бронхолегочных заболеваний. Мукалтин не следует применять одновременно с препаратами, содержащими кадеин и другие противокашлевые лекарственные средства, так как это затрудняет откашливание разжиженной мокроты. Применение во время беременности и лактации возможно только в тех случаях, когда предполагаемая польза для матери превышает потенциальный риск для плода или ребенка. Рекомендации по применению. Режим дозирования. Взрослым и детям с 6 лет принимать по 1-2 таблетки перед приемом пищи 3-4 раза в сутки. Курс лечения обычно составляет 7-14 дней. Детям можно растворить таблетку препарата в тепленькой воде. Мы, взрослые, тоже можем разводить мукалтин в воде, но нам нужно будет где-то в среднем 5 таблеток. В моем случае я заливаю 5 таблеток мукалтина грудным сбором. То есть я до этого настояла грудной сбор, он остыл, сейчас теплый, и я заливаю эти 5 таблеток грудным сбором. Еще хорошо очень помогает с боржоми вместе. Тоже берете несколько таблеток мукалтина и заливаете его боржоми. Эту процедуру взрослым можно применять 3 раза в день. Утром перед завтраком выпить 5 таблеток, разбавленные или боржоми, или можно грудным сбором. Отлично помогает. После этого через полчаса нужно позавтракать. Второй раз это перед вторым приемом пищи и дальше перед ужином. И еще, друзья, я хочу вас спросить, кто-нибудь пробовал разводить мукалтин в воде или в боржоме, или в сборе грудном, или на каких-то травах? Если есть у вас такая практика, поделитесь с нами в комментариях, нам будет очень интересно. Почему я сейчас именно начала разговор про мукалтин? Потому что сейчас сезон респираторных заболеваний, который обязательно сопровождается кашлем. Поэтому сейчас на рынке очень много препаратов от кашля. Но я предпочитаю все-таки применять препараты растительного происхождения. То есть побочных эффектов будет не так много, как от фармакологического препарата. Повторяю, что курс лечения обычно составляет 7-14 дней. Детям можно растворить таблетку в воде. Кстати, разведенная в воде таблетка, то есть мукалтин, по вкусу очень приятный, и пьется очень легко. Самое главное, чтобы у вас не было аллергии на один из компонентов, который состоит в составе мукалтина.
Таблетки от кремового до коричневого цвета с темными и светлыми вкраплениями и плоскоцилиндрической формы с фаской посередине. Форма выпуска и упаковка. По 10 таблеток контурной упаковки. Допускается упаковка без вложения в пачку. Контурные безячейковые упаковки вместе с утвержденными инструкциями по медицинскому применению на казахском и русском языках. Помещают в коробку из картона. Количество инструкций по медицинскому применению вкладывает по количеству упаковок. Срок хранения 2 года. Не применять по истечении срока годности. Условия хранения: храним в сухом, защищенном от света месте при температуре не выше 25 градусов. Хранить недоступным для детей месте. Условия отпуска из аптек: отпускается он без рецепта. Дорогие друзья, спасибо, что дослушали, досмотрели это видео до конца. Напишите, пожалуйста, в комментариях, что вы думаете по поводу этого препарата, как вы к нему относитесь, пробовали ли вы его тогда, когда у вас был кашель, и как он вам помог. Думаю, достаточно бюджетный препарат для выведения мокроты. Также попрошу вас, дорогие друзья, поддержать наш канал, нажать кнопку подписаться, рядом есть колокольчик, тоже можно нажать. И, конечно же, поставить лайк нашему видео. И если у вас есть чаты, можете поделиться с друзьями. Для нас очень важно знать ваше мнение, которое вы оставите в комментариях. Всем здоровья, не болейте. Всем до свидания.